Вот смотрите, растут гранаты. А эти уже, наверное, не вырастут, да, вот эти вот? Наверное. Крошечки. А вон там большой, да, большой гранат. Ага. Так, ну сегодня у нас дождик. Ночью был вообще сильный тропический ливень. До утра, да, настроение у нас испортилось. В Абхазию так мы не поехали. Потому что во всем Сочи, в Абхазии дожди, ливни. И мы решили не поехать. Собирались, но не получилось. Ладно, пойдем погуляем. Хотим сейчас ездить в Олимпийский парк на ласточке, но что-то опять начинается дождь. Не знаю, что у нас получится, что там посмотреть или нет. Куда деваться? Надо ехать куда-то. Посмотрим сейчас. Сядем на ласточку, доедем, там видно будет. Вот, начался дождик. Ждем электричку. Попали под дождь. Вот. Какой гром. Опять такой же, как ночью еще будет. А? Как ночью дождик. Ну нет, там сильно. Только народу, да? Угу. Народу много, так что, наверное, будем стоять. Свободных мест, я думаю, не будет. Куда ты? Думаешь, не надо? Он 26 отправляется, нам нужно. 21 он должен приехать. Все сюда идут. Значит, уже едешь. Ну вот, наконец-то бежит наша ласточка. Сейчас народу летит. будет ломиться. Ага. Быстро идет, смотри. Следующая остановка – Дагомыс. Осторожно, двери закрываются. The next station is Дагомыс. Attention, the doors are about to close. Вот он. Лена, иди сюда.
Ну вот мы приехали, ребят, в Олимпийский парк. Вокзал Мирицинский курорт. Вот сейчас пойдем в парк погуляем, где олимпийские объекты. Посмотрим, поснимаем. И завидую. Сочи парк, там вот еще где карусели всякие разные, колесо обозрения всякие. О, билеты надо, подожди.